Нет, Huawei не хочет выпускать холодильники, чайники и прочую бытовую технику, хотя телевизоры в ее ассортименте уже есть. Компания Huawei сейчас занимает второе место на рынке смартфонов и входит в число лидеров рынка планшетов. Также производитель выпускает ноутбуки, умные часы, наушники и прочую электронику. Учитывая финансовые возможности компании, ее популярность, а также незакрытый вопрос с санкциями США и их влиянием на бизнес, можно было бы предложить, что Huawei начнет искать дополнительные варианты заработка, то есть выходить на новые рынки. Так возможно в будущем, но как минимум на рынке бытовой техники Huawei выходить не собирается. Об этом заявил лично директор компании Ричард Ю. По его словам, Huawei хочет сконцентрироваться на тех категориях продуктов, которые уже выпускаются. Также компания интересен рынок умной одежды, а вот бытовая техника, пусть и умная, Huawei пока не интересует. При этом телевизоры Huawei уже выпускают, так что нужно понимать, о чем именно говорит глава компании.